поговорим негромко у камина о чем-нибудь хорошем, может быть о нас, о том, как мучил май и не пьянили вина, как много обещала близость губ и глаз, что были ни к чему тогда слова и позы, и музыкой казался тот полночный бред, что пахнут до сих пор на книжной полке розы, а слоник на шкафу еще хранит обед. Давай поговорим спокойно, без надрыва, без пышных фраз и лести, слез и суеты. Сегодня я почти по-прежнему красива, по-прежнему почти